на нашей земле. И сегодня я оставил сменную обувь в школе, но она в пакете. А пакет где? Тоже в школе. Ну, надо сходить за ним, значит. Да. Вернусь. Возвращайся. На другой день вернусь. Нет, сейчас выходные, там они потеряют у тебя. А где пакет? В классе или в гардеробе, или в коридоре? В коридор. В коридоре? Угу. Надо вернуться, ты что? Давай вернусь. Иди у мамы поговори с ней. Здравствуй. Дубль 2. На этот раз с обувью, да? Да, это второй дубль. Ну, заходи. Пихточку сегодня мы поставили. Вот такая вот красотень. Под самый потолок. Новый год для нас – это прежде всего детство, наши детские воспоминания и будущие воспоминания наших детей. Нарядить елку и прыгать вокруг нее от счастья – это уже очень много. Иногда у нас их не срубают под корешок, а спиливают у взрослого дерева вершинку. А в этом году лесхоз решил заготовить пихты традиционным способом. От Белочки подарки уже вот. Ну вот не от белочки, это я сам сделал. Ну как здорово. Вот фонарик Ваня делал с мамой. Ага. Еще один сделал самостоятельно, только поменьше. Иван у меня спросил, а до какого числа, сколько будет стоять эта елка? Ну, я говорю, где-то января до 18-го. А почему? Ну, потому что 19 января уже идет другой праздник, крещение, и там уже символ праздника – святая вода. А у Рождества символ – елка. А почему елка? Ну вот Вифлеемская звезда на ней. То есть это символ Рождества. Кругом сейчас у нас зима. Деревья стоят уснувшие, можно сказать, мертвые, без листьев. И только вот хвойные, вечно живые, круглый год, даже когда природа вся как бы замерла. Вот поэтому ель у нас считается символом жизни, рождественским деревом. Никола сегодня. Продолжение дня. Обрежаем елочку. Рождество. А что же она развязалась? А зачем ты две сразу игрушки вешаешь? Вместе. Ванечка, достань там вон. Да, Только не раскали, пожалуйста. Осторожно, здесь она раскололась, аккуратнее, Ванечка. Где что Какая раскалывать? Не раскололась? раскололась она? Нет. Слава Богу. Вот ведь я думала, они между собой. Мама, Просто возьми. мы так делали, связаны между собой игрушки, вот так вешали. Не надо так делать больше. Это самый низ. Чтоб кошка их дергала каждый раз, да, и гулялась. Не давала нам поспать. Моя любимая с детства игрушечка, корзиночка с цветочками. Сохранилась она с самого детства. Зима на Николу заметает, дороги не бывает. Благому чудотворцу Николаю 2 праздника в году, а Касьяну немилостивому 1 в 4 года. Зима на Николу крыши ледяной смолой кроет. Сколько Никола зимний даст снега, столько Никола вешней травы. Получается красивая.
отсюда, может быть. Мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка веткой зеленый махнет, и словно сказка придет Новый год. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Из лесу елочку взяли мы домой. Сколько на елочке шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых, розовых пряников, шишек золотых. Пропала тяга в печи. И решил посмотреть, где забилась. Открыл тройник. Перед началом отопительного сезона я уже делал чистку, открывал. Ну, тут вот полстакашки даже скопилось. Не очень много. У меня есть подозрение, что забился зуб золой, поэтому тяга плохая. Может, конечно, атмосферное такое давление, что тяга плохая, но вот решил я все-таки как-то прочистить. Там есть вот скопление, может быть, наверху этот зуб забился все-таки. Первая, ночи 26-го уже. Понятно, понятно. В общем, оказывается, под хомутом у меня герметиком замазано было, огнеупорным, специальным. Вот, сейчас полезу в YouTube, скорее всего. Ну, так приблизительно знаю, что его надо обстукивать. Он должен закоксоваться, как стекло. То есть его надо обстучать, скорее всего, а потом уже выдвинуть. Но удостовериться надо в YouTube, как это делается. Думал же, как мне размонтировать. Уже там что-то поставил, вот, кирпичи. В общем, мне надо было вот этот зуб вычистить. Там еще вот полочка под зубом. Мне ее тоже придется вот вычищать. Думал просто отсоединить печь от сэндвича и, наклонив печь, все это, значит, высыпать. Вот там изнутри зуба высыпать все, чтобы высыпалось вовнутрь печи. И тут жена, потому что она не знает, что это невозможно, она стала стучать пальцем по этой вот плите. Вот. Вернее, по декоративным вот накладкам, которые здесь. Вот. И говорит, а что если это снять? И тут вот я подумал, да, действительно, может быть, она и снимается. Ну и вот столько накопилось золы. Спасибо жене, Николаю Угоднику. Он уже второй раз нам помогает в этот день с теплом в доме. Так что не буду даже отсоединять и обстукивать дымоход от печи. Пусть стоит себе на здоровье дальше. Оказывается, очень легко проводить ревизию в этой печке. Печь Теплодар называется, вертикаль, печь-камин. Тяга должна быть, не должно вот это так задерживать. На, подержи вот зольник двумя руками, я тебе сейчас буду выгребать. Тяги не знаю, почему нету. Все-таки надо дефлектор, наверное, тоже убирать сверху и чистить дымоход. При помощи ложки выгребаем там
все остаточки, золы. И вот между зубом, конечно, и полочкой вот этой надо тоже там как-то. Я думаю, что я это сделаю ремешком. Ремешком как-то туда протолкну, чтобы упало все в топку. Потому что там, скорее всего, засорено. И надо будет вот этот пропылесосить вот этот шов, на котором была плита, потому что он весь... Тут есть шнур специальный, но он забился этот пеплом. Здесь такой очень-очень мягкий пепел, я даже его отложил на какие-то, на чистку чего-нибудь, типа серебра, ванны. Вот селитром хорошо. Теперь буду проталкивать. Вот. По сусекам поскребли, по амбарам помели. В общем, сделали мы очистку. Будем проверять тягу. Если не поможет, то придется разбирать дефлектор и чистить трубу. Оп-оп-оп. Оказывается, он не привязанный здесь шнурочек-то. Сейчас он здесь просто так лежит. Вот такие шнурочки. Ставим все на место. Шнурочек, кстати, абсолютно вот этот вот асбестовый, он целый. Температура его, то есть не видно следов каких-то критических. Уплотнитель вот этот асбестовый. Ну вот, все возвращаем на место. Надо, наверное, вынести и почистить на улице это все хозяйство, прежде чем уж засовывать обратно. Идет снег. Сегодня снега хорошо нападало. Сегодня с крыши упал снег. И это добрый знак, потому что раз он уже 2 раза падал, он уже будет падать. А вот, например, год и 2 года назад он, видать, как-то примораживался первый слой. И у нас очень много по деревне крыш сломалось. Вот, те, кто не чистил. Завтра придется чистить снег. Снега за ночь, если он так будет идти, нападает очень много. Вам покажем представление. Ах, это просто заглядение. Ох, это просто объедение. Ах, это просто... Спасибо, что досмотрели видео до конца. Спасибо за вашу поддержку канала в виде лайков после просмотра, комментарии и подписку на наш канал. До новых встреч!